Здравствуйте, дамы и господа. Хочу показать вам виллу у моря, которую продает сам собственник. Дом двухэтажный, 380 квадратных метров, участок 15 сот. До моря 5 минут пешком. На каждом этаже кухня, 2 ванных комнаты и 3 больших комнаты. Всего 14 помещений. Есть гараж, беседка, большой двор и 2 въезда с разных улиц. Коммуникации все подключены. Документы проверены и готовы. Цена 220 тысяч евро. И да, это столько же, сколько стоила квартира в прошлом видео. А тут получается 2 квартиры. И по площади в 2 раза больше. И никакой толчии. И море рядом. И свой кусок земли. Жить в Италии дешевле, чем вы думаете. Реальный взгляд на налоги и расходы на жилье в Италии. Сравнение с Германией и Испанией. Полный обзор по ссылке. Зацените сами.